Итак, в этом видео мы с вами разберем а, упражнение для развития верхнего отдела пресса. Давайте я вам покажу, как это выглядит. Вот вы видите пресс. А, он разделяется условно на три отдела. Это верхний отдел, а верхних 4 кубика, нижний отдел. Как правило, нижний отдел – это 2 кубика. И у кого-то бывает разделяется нижняя полоса еще на 2. Бывает у кого-то 8, у кого-то 6. Тоже генетически заложено. И косые мышцы, которые идут по бокам. Вот. Сейчас мы с вами рассмотрим упражнение для развития верхнего тела, верхних четырех кубиков. А сначала отдельно немножко расскажу про пресс вообще в целом. А эта мышца заслуживает отдельного внимания, просто потому что люди, а, ну, большинство людей неправильно ее качают, обделяют ее внимание. А, почему? Если вы хотите развить максимально мощные кубики, Одно из главных правил, которые все выпускают, то что это такая же мышца, как и все остальные. И если вы хотите развить максимально мощные кубики, вы должны обязательно добавлять дополнительный рабочий вес и качать его также с дополнительным рабочим весом. Это первый момент. То есть не нужно просто так скручиваться и не добавлять никаких весов. Это все равно, что если вы пытались накачать мышцы груди на э, жимах штанги, не добавляя вес на штангу, то есть выполняя с легким грифом. Это глупо. Второй момент э, – техника выполнения упражнений на пресс. То есть очень сильно у всех страдает, поэтому сейчас особое внимание уделите этому видео и посмотрите о том, как правильно выполнять э, упражнения для верхнего отдела пресса. Основная функция пресса – прямая мышца. То есть мы с вами будем развивать сейчас прямую мышцу, верхний отдел. Основная функция верхнего отдела – это подведение грудной клетки к тазовой области. То есть когда вы пытаетесь вот так вот сжаться, то есть э, не нужно там, как вот так сильно наклоняться, как мы пытаемся качать пресс, максимальная функция – это сжатие. То есть верхние кубики пытаются помочь вам подвести грудь к вашему тазу. Далее мы сейчас с вами рассмотрим, как правильно выполнять упражнение для развития верхних кубиков пресса. Итак, самое лучшее упражнение для развития верхнего отдела прямой мышцы живота, или, проще говоря, пресса – это скручивание лежа на полу. Сейчас я покажу вам, как правильно его выполнять, чтобы максимально нажать эти мышцы. Смотрите, все очень четко. Как я сказал, основная функция верхних кубиков пресса – это подведение грудной клетки в тазовой области. То есть вы должны максимально скрутиться для того, чтобы напрячь кубики. Для этого вы должны сделать следующее. Положитесь на пол. А, вот сначала покажу, как выполняется, потом расскажу по технике. И все, что вы должны сделать, это вот так вот. Вот так, пытаться максимально поднести грудь к своему тазу. То есть видите, я скрутился. Вот так я максимально напряг свои кубики. То показать не знаю, будет ли видно. То есть вот они напрягаются максимально все. Дальше никаких движений быть не должно быть. Все, вот пресс вот так вот скручивает нас, сжимает, пытаясь подвести грудь разу. То есть мы пытаемся даже подняться не столько вверх, сколько сдвинуться туда вперед. Максимально скрутиться, свернуться вот так в комочек, Поэтому, первое, по ошибкам. Вот очень многие люди пытаются выполнять пресс поднимаясь, пытаясь поднять спину, куда-то так вот сильно скрутиться. Знаете, есть а, упражнение ноги под диван засунули, либо легли на лапку, начинают очень сильно подниматься. Это дополнительно нагружает мышцы спины, а мышцы пресса при этом не так качественно работают, потому что, как правило, в таких упражнениях пресс начинает только в на начальной стадии немножко подкручиваться, потом человек начинает задачиваться на том, чтобы поднимать свою спину. Не нужно этого делать, вы легли четко и Просто выполняйте небольшие скручивания, здесь вы максимально напрягаете свои верхний отдел пресса. По технике, первое. Вы ложитесь на пол. Поясничка должна быть прижата. Двигается только верхняя область туловища. То есть не нужно как-то там прогибать поясницу, отрывать ее и так далее. Этого делать не нужно. А, что касается ног, как ставить ноги? Многие спрашивают, поставить ли их на пол, упереть их в стену, либо их в лесу оставлять. Ноги здесь абсолютно никак не влияют на мышцы живота. Единственное, что если вы хотите держать лесу, как это многие делают, вы будете дополнительно э, тратить энергию на то, чтобы поддерживать ноги. На да, пресс это никак не влияет. Поэтому лучше ноги поставить на пол, либо упереть в стену, чтобы чувствовать хорошую упор и максимально сосредоточиться на тренировке мышц пресса. Все, ноги поставили на пол, либо уперли в стену, если есть стена. Легли, прижали э, поясничку и пытайтесь э, сокрутиться. Смотрите, что вы должны сделать. Как я объяснил, вы должны максимально пытаться подвести грудь к э, тазу. Грудь подводится к тазу. сбегается верхняя область пресса. Вот, попытайтесь. Э, первое время можно поделать следующее. То есть вы можете поделать движение руками вот так. Уровень, чтобы вам было удобнее понять, как выполняется функция. Что касается положения рук. Опять же, руки так же, как и ноги, они не влияют на развитие пресса. Хоть вы так движите, хоть так. Ваша задача ключевая здесь. Именно подводить грудь к тазу хоть бы у вас вообще рук не было и ног, но вы все равно делали вот это движение. Но, опять же, для удобства, а, я не рекомендую держать руки за головой, просто потому что вы можете дополнительно напрягать шею, то есть вы будете скручиваться и так дополнительно подкручивать шею, будет создавать дополнительную нагрузку. Плюс, учитывая а, то, что пресс мы также будем, как все остальные мышцы, тренировать с дополнительным весом, вес будет класться на грудь его на грудь в виде блинов, поэтому сразу привыкайте держать руки на груди. первое время вы будете пробовать качать пресс с руками на груди, либо можно их держать у виска, чтобы не напрягать шею. Вот. Дальше вы будете уже держать руками дополнительный вес, и дальше тоже как это делать. Поэтому привыкайте руки держать на груди. Все. Еще раз смотрим функцию. Ножки укрылись, поясничку не Мы максимально подводим таз груди. Перед скручиваем мы делаем вдох на выдохе скручиваюсь, пытаясь максимально подвести грудь к тазу максимально напрячь в конечной точке пресса. Выдохнули, вдохнули, выдохнули. Все, это максимальная амплитуда, с которой работает пресс. Все остальные вот эти подъемы и прочее, это все не нужно, это все лишнее, это не помогает вам развивать качественный пресс. А итак, теперь давайте посмотрим, как работать с дополнительным рабочим весом при тренировке пресса. Как я вам говорил, основная а, причина, одна из главных причин мышечного роста это постоянное увеличение рабочего веса. Пресс не является исключением, если вы хотите себе развить а, очень мощные, красивые кубики, вы также должны добавлять дополнительный рабочий вес. То есть повторения остаются теми же самыми. Наскручивают у нас получается, по-моему, 10-12, как я говорил в тренинге. Вы должны выполнить а, с максимальным весом, чтобы эти повторения также делались тяжело. Как это делается? А, еще раз вспомню, как выполняется скручивание вы скручиваетесь. Для того, чтобы создать нагрузку, вы должны положить себе на грудь дополнительный вес. Для того, чтобы он у вас поджимал, вам было тяжелее скручиваться. Это делается при помощи а, блинов, которые мы используем в тренажерном зале для гантелей, для, для, для штанг. Как, как они кладутся следующим образом? Смотрите. А, первое. Я всегда рекомендую вниз а сначала класть блины с маленьким диаметром. То есть, как правило, это блины по 5 килограмм. У них диаметр небольшой. Почему так? Чтобы большой диаметр вам не мешал скручиваться. То есть, если вы, например, сразу положите 10-килограммовый блин, он вам просто не даст скрутиться, он будет упираться вам в живот. Поэтому сначала положите маленький блин, маленьких пару блинов, то есть если вам нужно вес там, например, ну поначалу будет маленький, там 10 килограмм можно пятерки, а потом 30, 40, 50 килограмм и так далее. А, уже нужно будет побыстрее накладывать И с пятерками будет выкладывать очень большая столка пару пятерочек положили все они вам не будут мешать скручиваться потом уже можно докладывать а, давайте немножко доложу делается следующим образом а лучше попросить чтобы вам кто-то накладывал если не можете сами ну, я например привык сам накладывать положили ровненько старайтесь блины класть ближе к шее чтобы у вас а, все-таки нагрузка была на пресс не смещалась на живот. И смотрите, как нужно держать блины. А, очень частая ошибка при работе с дополнительным весом при тренировке верхнего отдела пресса заключается в том, что люди начинают скручиваться и происходит перевес. То есть блины просто так вот перевешивают по инерции, вам достаточно легко становится скрутиться. То есть нет нагрузки. А вы скручиваетесь, блины перевешивают в ту сторону, создается инерция. Поэтому вы стараетесь одной рукой прижимать блины, а второй поддерживать спереди. Спереди поддерживать, чтобы они не уходили сильно вперед Вы начинаете выполнять ключ видите я поддерживаю рукой то есть чтобы не создавалась инерция и максимально возникала нагрузка на вес вот а, вопрос о том что если дойдет вес 40-50 кг ничего страшного можно накладывать дальше опять же здесь будьте очень аккуратны потому что создается дополнительная нагрузка на позвоночник, поэтому нужно иметь хорошие мышцы, чтобы у вас сильно не продавливал вес. И представим, что нам нужно выполнить 10-12 повторений. Допустим, мы подобрали место, которое можем выполнить 10 повторений. Остальные повторения делать тяжело. Поехали. Делаем вдох. Раз. Два. Три. Максимально быстро бегаем. Четыре. Можно даже чуть-чуть Поддержайте его в конце. 5, 6, 7, 8, 9. Последнее... А, 10 сделайте. Все, можно скинуть. И просто попросить, чтобы вам помогли. И все. Таким образом, качается пресс. У вас будут очень большие классные нас в На этом все.